Всем привет! У нас есть для вас две новости. Одна плохая, другая хорошая. Начнем с плохой. После того, как вы купите банную печку, дымоход, изоляцию, заплатите, возможно, за монтаж, вам еще нужны будут аксессуары для пользования банной печкой. А вот хорошая новость заключается в том, что эти аксессуары есть у нас. Один из ведущих представителей по производству банных аксессуаров — это у нас компания Woodson. Делают они прям все, что нужно для комфортной бани, а еще и самое главное, красиво все это делают. Давайте пробежимся по их стенду. Мы, кстати, на Баня Фесте в Суздале 2024. На всякий случай, если вдруг забыли. Вязаные шапочки. Очень крутые, кстати, шапочки. Я тут своему малышу купил маленькую. Она ему прям вообще понравилась. Классно подходит. Очень прикольно выглядит. В них очень комфортно сидеть. Хорошо голову защищают, не перегреваешься. Есть килты. Зачем заворачиваться в полотенчико, когда можно цивилизованный килтик одеть, на себе его застегнуть и все, и почувствовать себя очень легко и комфортно в баньке. Вот это крайне крутые штуки. Здесь, правда, я не вижу матрасов. Есть кроме вот подушечек, подголовничков, подпяточничков, вот таких подушечек, есть еще полноценные матрасы. Для чего нужно? Вот мы представим, любим мы хорошую долгую банную процедурку такие. Пришли в парную, легли на полочек, минут 10 веничком с нами работают. А вот эти-то места, вот эти, они все устают, натирает. А если мы положим хороший матрасик, ляжем на красивую мягенькую подушечку, что-то положим под ножечки, нам будет так комфортно и классно. Прям верх блаженства, можно спокойно лежать, париться и кайфовать. Все вот это дело набито внутри гречихой. Чехлы съемные. Внутри, собственно, даже если мы там поскрабились, попарились, под еще что-то, чехольчик сняли, простирали, просушили, одели, все замечательно, дальше можно пользоваться, ничего быстро не испортится. Штука крутая, называется, технически это вентиляция в парной. Басту, кубасту, много разных басту и с приставочкой по-разному называются. В отдельном ролике снимем, расскажем, как работает. Крутейшие штуки, у них есть аккуратные форточки. Здесь, кстати, у ребят их мало размеров, у них на сайте есть прям много размеров. Классные зеркала, кстати, я даже их еще не видел, буду знать, закажем, нравится. Разные полочки, кстати, правда же, вспоминаем, ты такой вышел, тебе нужно халатик, полотенчика, а вот как-то куда бы положить, все непонятно никуда. А это прям классно сделанные, дуб, осина, ольха, прям очень классно изготовленные штуки. Здесь есть даже под травы вот такие фитополочки, как сверху. Это у нас просто под полотенчики, и, собственно, крючочки. Прям все для аккуратной, чистой, классной баньки. Зеркала. Тоже прикольно, почему бы иногда после баньки на свое распаренное личико не посмотреть. Эта штука парозахват. Вообще парозахват нужен, очень нужен, если у вас нормальная паровая баня. Вешаем над дверкой в парном помещении. Парку накидали. Вот ты лежишь, тебе хорошо, а с тобой ребенок твой, допустим, зашел в парную, а ему стало жарковато, он хочет выбежать. Нет у тебя парозахвата. Ребенок выбежал, и пар вместе с ребенком тоже выбежал. Есть парозахват, пар в него уперся, не выбежал. И тебе комфортно, и ребенку тоже. Полезная штука, можно сделать по-разному, но здесь сразу готовая, приятная позиция. И дальше есть, смотрим, вот таких много разных запарников, обливных устройств, перекидышей. Одна из главных особенностей, все реально сделано очень аккуратно, симпатично и правильно. То есть прям ничего не смущает, все выглядит дорого и действительно очень-очень комфортно для своей бани. Также Woodson делает вот такую банную косметику. Массажные аромасвечи — вещь на любителя, кому нравится, тому нравится. Разные, собственно, есть скрабики, масло пропиточное для дерева. Кстати, не знал, что оно есть, надо посмотреть поподробнее. Для девушек, пожалуйста, все, что нужно для пользования баней и после бани, все присутствует. Тоже все есть у нас, приходите, обращайтесь, все подберем. Крутая штука веер. Недавно ее для себя открыл, на самом деле. Иногда за место веника можно очень спокойно веером пропариться, особенно если у тебя еще есть травы, и ты умеешь ими пользоваться, и веером пользоваться. Веер — штука великолепная, шедевральная и классная. Рекомендую, если надо объяснить, как работает, приходите в магазины, объясним, как работает. И, соответственно, как же без разных абажурчиков для бани? Надо, чтобы свет был не прямой, а рассеянный. Есть как классические абажуры, все по классике, а еще есть вот такие крутейшие абажуры. Почему я говорю крутейшие? Сзади у нас светодиодная лента, вешаем в уголочек, свет сразу рассеянный, аккуратный, стелящийся, приятный, в парной мягко, тепло, хорошо и глаза не слепит. Очень круто, вот прям рекомендую вот такие абажуры, это очень классно. И куда же без их
великолепных, классных вот таких вот черпачков. Черпаки тяжелые, но зато увесистые. Хорошо, кстати, ощущаются прямо в руке. Нравится, прям нравится. И недавно появился вот такой наборчик. Тоже, если все подбираем в этом стиле в дизайне, набор классный. Да, не дешевый, но классный. Иногда стиль очень важен. Стиль иногда для некоторых наше все. Ну, собственно, вот краткий обзор по стенду Woodson. Все есть у нас в Народном камине. Приходите, будем рады.